Андрюшенька, мне тут с четверга на пятницу сон приснился, что мы с тобой вылетели из Борисполя на самолете. Я командир воздушного судна, а ты второй пилот. Ты же не умеешь самолетом управлять. Ну, кварталом же я как-то управлял. Да и в одном фильме летчика играть должен был, сценарий читал. Ну, допустим. Значит, команда у нас такая. 2 стюарда, министр финансов Марченко и бывший министр обороны Резников. Это еще зачем? Марченко же за таможней присматривает. Вот он и отвечает в команде за багаж и грузовой отсек. А у Резникова с питанием все налажено. Ну, вдруг на яичницу кого-то потянет. Еще 2 стюардессы на борту. Марьянка Безуглая и Ирка Верещук. Это еще зачем? Марьяна, чтобы наши секретные поручения выполнять могла. Она отвечает за мягкий инвентарь. Там сломать ничего нельзя и головой думать совсем не надо. А Ира – старший бортпроводник. В экстренном случае она сможет людям объяснить, что эвакуироваться никуда не нужно. Сидите спокойно на местах, мол, рано или поздно все окажемся на земле. Это ты точно подметил. Куда лететь, не знаем. Плана никакого нет. Скорость очень высокая, а парашюта только 2. Надеюсь, у нас с тобой. Нет, один у меня, мне Байден однажды подарил, а второй у Резникова. Помнишь, мы ему золотой парашют при увольнении выдали? А как же я? А тебе, сырый, я 2 зонтика взял. Я сам видел по телевизору, она на зонтике летать умеет. Это несложно. Так. В общем, я беру в руки интерфон и объявляю на весь самолет. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. В салоне поднимается шум, гам, люди начинают кричать. Ну и от этого крика я проснулся. Не знаешь, что означает этот сон?